Привет, вы мне сделали подарок. 130 подписчиков, это вообще что? Я с лицом. Йоу. Я не знаю, что скажу вам, но будем с вами отмечать Новый год. Да-да-да, Новый год. Кто не ослышался? Новый год, блин! Короче, не знаю, что я с вами буду делать, но обязательно в Новый год с вами проведу время, как я буду распаковывать подарки, что у меня будет на столе. Проведите время это со мной, но не сегодня, а на Новый год. Если что, если кто-то хочет меня увидеть в лайке, то у меня есть один аккаунт, он называется Соня Мурмяу. Ладно, пока. Об этом